В Олександрівському районі Запоріжжя продовжують ремонтувати тротуари. Сьогодні розпочали роботи у провулку Хортицькому. Тут, за інформацією підрядника, жодного ремонту не проводили майже 25 років. У нас здесь объем очень маленький, 220 квадратных метров. Демонтируем тротуарное полотно, которое пришло в негодность. Выполнять работы, я думаю, мы в понедельник уже закончим все работы. Под асфальтным покрытием у нас нет подготовки. Мы будем выполнять щебня-песчаную смесь, укладываем под низ, ставим поребрик, потом делаем подушку з песка і укладываем тротуарную плиточку. Під час першого етапу робіт в Олександрівському районі вже відремонтували близько 2000 квадратних метрів тротуарів. На другий етап виділено 1 мільйон гривень. Цього вистачить, аби відновити близько 1000 квадратних метрів пішохідних доріжок. Плановый ремонт тротуара, он запланирован еще с начала года, этот тротуар. Сейчас дошли до этого участка. То есть вы видите, что дорожное покрытие в этом переулке Хортицком отсутствует вообще. 200 тысяч гривен стоимость это с проектом, с технадзором, все полностью. Сами работы около 180 тысяч.